أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Я рассказываю о событиях из жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время битвы при Бадре и после нее. Одним из этих событий является событие его женитьбы на Хазрат Айше, да будет доволен ею Аллах. Повествуется, что после смерти матери верующих, Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах, однажды к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошла Хаула бинт Хаким, супруга Хазрата Усмана ибн Мазуна. Обращаясь к нему, она сказала: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не хотите ли вы жениться?» Он спросил: «На ком?» Она сказала: «Если вы желаете жениться на девственнице, то на девственнице, а если на вдове, то на вдове». Он спросил: «Кто есть из девственниц?» Она сказала: «Айша бинт Абу Бакр». Он спросил: «А кто есть из вдов?» Она ответила: «Сауда бинт Зама, она уверовала в вас и следует за вами». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обращаясь к ней, сказал: «Иди и скажи об этом их семьям». Позже она рассказала: «Сначала я пришла в дом Абу Бакра, чтобы поговорить с ними о сватовстве относительно Хазрат Айши. Хазрата Абу Бакра не было дома. Дома была только его жена, Хазрат Умми Руман. Хазрат Хаула, рассказывая ей о сватовстве Хазрат Айши, поздравила Умми Руман с благословенной вестью, которую она принесла им. Умми Руман спросила у нее, какую благословенную весть она принесла. Она сообщила ей: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил меня к вам с предложением о сватовстве Айши». Когда пришел Хазрат Абу Бакр, Умми Руман рассказала ему об этом, и он спросил Хаулу: «Может ли он жениться на моей дочери, если я являюсь его братом?» Хазрат Хаула пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и передала ему слова Хазрата Абу Бакра. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ей: «Вернись к ним и скажи, что я являюсь его братом по вере, и он моим братом по вере, поэтому я могу жениться на его дочери». Хазрат Хаула пришла к Хазрату Абу Бакру и передала ему ответ посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрат Абу Бакр сказал ей: «Ждите нашего ответа», и она ушла. Когда Хазрат Абу Бакр хотел выйти из дома и пойти куда-то, Хазрат Умми Руман сказал ему: «Мут'им ибн Ади сватал Айшу для своего сына, и, клянусь Богом, Абу Бакр никогда не нарушает своего обещания». Хазрат Абу Бакр отправился к Мут'им ибн Ади, и там же была его жена Уммуль Фата.
Обращаясь к Хазрату Абу Бакру, она сказала: «О Ибн Аби Кухафа, если мы женим своего сына на вашей дочери, то, возможно, он войдет в вашу религию». Хазрат Абу Бакр, обращаясь к Мутим ибн Ади, сказал: «Ты считаешь так же, как и твоя жена?» Он ответил: «Да, я считаю так же, как и моя жена». И Хазрат Абу Бакр ушел из их дома, и Всевышний Аллах избавил его грудь от стеснения относительно его обещания. Хузур поясняет: то есть он понял, что их сын не станет мусульманином, и после этого он отказался от их сватовства. И затем Хазрат Абу Бакр передал Хазрат Хауле, что они согласны на предложение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и попросил ее сообщить об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и она сообщила об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он женился на Хазрат Айше. Это повествование взято из Муснада Ахмада ибн Ханбаля. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, передает, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «До женитьбы на тебе ты была показана мне во сне дважды. Я видел, как ангел принес тебя ко мне в отрезе шелка и сказал: это твоя жена. Я сказал ему: открой. Он открыл, и оказалось, что это ты. Я сказал: если это от Аллаха, Он приведет это к завершению. Затем ты снова была показана мне, ангел принес тебя ко мне в отрезе шелка, и я сказал ему: открой. Он открыл, и оказалось, что это ты. А я сказал: если это от Аллаха, Он приведет это к завершению». В книге Аль-Истиаб, в которой повествуется о жизнеописании сподвижников, написано: «Однажды Хазрат Абу Бакр, обращаясь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О посланник Аллаха, почему вы не организовываете свадьбу со своей невестой?» Хузур поясняет: уже состоялось их сватовство, но свадьбы еще не было. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему: «Я не организовываю свадьбу из-за махра, свадебного дара, для невесты». И Хазрат Абу Бакр подарил ему 12,5 окия. 1 окия равна 40 дирхемам. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил эти деньги Хазрат Айше в качестве махра. Относительно возраста Хазрат Айши существует разногласия между повествованиями, историками и биографами. И по этой причине немусульмане получили возможность выдвигать обвинения. Относительно этого следует запомнить, что когда состоялась свадьба Хазрат Айши, то это не было каким-то удивительным событием, которое могло бы вызвать у людей удивление. Если бы это было каким-то необычным событием, то противники обязательно выдвинули бы неограниченное количество обвинений, однако ни в одной исторической книге не встречается такого рода обвинения. Относительно возраста Хазрат Айши во время ее свадьбы, справедливый судья, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Высказывание о том, что Хазрат Айше было 9 лет, является бессмысленным высказыванием. Это не подтверждается ни хадисами, ни Кораном». Хазрат Мирза Башир Ахмад, рассказывая о свадьбе Хазрат Айши, написал: «После кончины Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сочетался браком с Хазрат Айшей Сиддика. Это произошло 10-го Набави месяца Шавваль.
Говорится, что в то время Хазрат Айше было 7 лет. Однако даже в то время, похоже, ее рост и физическое развитие были хорошими. В противном случае у Хаулы бинт Хакимы не было бы причин предлагать этот брак и считать его подходящим для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Как бы то ни было, ее возраст не был еще подходящим для брака, и поэтому, несмотря на то, что уже состоялась церемония никаха, бракосочетания, она продолжала оставаться в доме своих родителей. На 2-м году по хиджре, спустя 5 лет после объявления ее никаха, ей исполнилось 12 лет. И к этому возрасту она стала достаточно взрослой. И поэтому Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сам попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, забрать ее из своего дома. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, распорядился выплатить махар, брачный дар. Таким образом, в месяце Шаваль на 2-й год по хиджре Хазрат Айша попрощалась со своими родителями и вошла в дом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это является результатом исследования Хазрат Мирзы Башира Ахмада, однако некоторые исследования указывают на еще больший возраст Хазрат Айши. В то время, когда состоялась эта свадьба, Хазрат Айша жила со своими родителями в местности Ас-Сунах в окрестностях Медины. И там собрались женщины ансаров, и они украсили Хазрат Айшу, и туда пришел посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и забрал ее в свой дом. Хазрат Мирза Башир Ахмад, рассказывая о качествах и достоинствах Хазрат Айши, пишет: «Несмотря на свой юный возраст, ум и память Хазрат Айши были совершенно замечательными, и под руководством и воспитанием святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, она развивалась удивительно быстро». На самом деле, именно с этой целью святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, привел ее в свой дом в столь юном возрасте, чтобы он мог обучать ее с самого раннего возраста в соответствии со своими желаниями, и она могла получить как можно более длительную возможность оставаться в его обществе, чтобы она стала достойной той тонкой и великой обязанности, которая выпала на долю жены пророка-законодателя, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, преуспел в достижении этой цели, и Хазрат Айша совершила такое служение в реформировании, образовании и воспитании мусульманских женщин, которое не имеет аналогов в мировой истории. Очень большая и значимая часть хадисов святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, основана на повествованиях Хазрат Айши. Количество ее повествований достигает в общей сложности 2210. Уровень ее знаний, мудрости и глубокого понимания религии был таков, что самые выдающиеся сподвижники признавали ее авторитет и получали пользу от ее знаний. В хадисе даже рассказывается, что после святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, сподвижники не сталкивались ни с одним религиозным вопросом, на который у Хазрат Айши не было бы ответа. Существует высказывание Урви бин Зубайра: «В знании священного Корана, в знании закона наследования, в знании дозволенных и недозволенных вещей, в науке юриспруденции, в поэзии, в медицине, в знании повествования Аравии и в науке генеалогии я не видел более великого ученого, чем Хазрат Айша». В добродетели и довольстве малым она обладала таким высоким статусом, что однажды, когда она получила откуда-то сумму в 100 тысяч дирхемов, она раздала всю эту сумму на благотворительность до захода солнца, хотя в тот вечер у нее дома не было ничего съестного. Именно благодаря этим очень достойным качествам, которые начали проявлять свое великолепие, еще во время святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, она была особенно дорога ему. В другом случае святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Среди мужчин было много совершенных людей, но очень мало среди женщин». И затем святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, назвал Асию, жену фараона, и Марию, дочь Имрана. Затем он продолжил, сказав: «Айша обладает таким превосходством над женщинами,
каким обладает сарид, являющийся одним из лучших блюд Аравии над всеми другими блюдами. Однажды некоторые из других святых жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пожаловались о чем-то святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, на Хазрат Айшу, но он промолчал. Однако, когда они стали настаивать, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Что мне делать с этими жалобами? Я знаю только то, что я не получаю откровения от моего Бога ни у какой другой жены, но я часто получаю откровение Аллаха у Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах. О всемилостивый Аллах! Какой же святой была жена, которая обладала такими качествами, и каким святым был муж, чьими критериями семейной любви не было ничего, кроме святости и чистоты». В хадисах также упоминается, что в свои последние дни Сауда бинт Замаа отдавала в свою очередь общение со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Айше, и таким образом Хазрат Айша получила возможность получить двойную пользу от общения со святым пророком, мир ему и благословение Аллаха. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, особенно заботился об образовании и воспитании Хазрат Айши, поскольку она была достойна особого внимания из-за своего возраста и особенностей характера. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, принял это предложение Сауды. Тем не менее, даже после этого святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, продолжал регулярно посещать Хазрат Сауду и проявлял к ней, как и к другим своим женам, привязанность и заботился о ее комфорте. Существует расхождение во мнениях относительно грамотности Хазрат Айши. Однако из хадиса Бухари установлено, что у нее была рукописная копия священного Корана, из которой она лично продиктовала некоторые аяты мусульманину из Ирака, что по меньшей мере доказывает, что она действительно умела читать. Наиболее вероятно, что после замужества она научилась и писать, хотя различные историки утверждали, что она не умела писать. После кончины святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Айша прожила около 48 лет и встретилась со своим возлюбленным Создателем в 58 году по хиджре в месяц Рамадан. В то время ей было около 68 лет. Еще одно событие, которое произошло в жизни святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, сразу после битвы при Бадре, относится к его дочери Хазрат Зайнаб, да будет доволен ею Аллах, которая жила в Мекке и затем переселилась в Медину. Повествуется, что зять посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Абуль-Аас ибн Раби, после битвы при Бадре оказался в плену у мусульман, и его супруга Хазрат Зайнаб отправила из Мекки свое ожерелье в качестве выкупа за своего мужа. Это ожерелье ей подарила Хазрат Хадиджа на ее свадьбу. И это ожерелье в качестве выкупа принес в Медину брат Абуль-Ааса по имени Амр ибн Раби. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел это ожерелье, его охватила печаль и грусть. И, обращаясь к своим сподвижникам, он сказал: «Если вы считаете возможным, освободите пленного мужа Хазрат Зайнаб и верните ей ее ожерелье». Сподвижники сказали: «Да, конечно, о посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». И они освободили его и вернули ожерелье Зайнаб. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обусловил его освобождение тем, что после своего прибытия в Мекку он должен отправить Хазрат Зайнаб в Медину. Ибн Исхак повествует, что когда после освобождения Абуль-Аас пришел в Мекку, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил туда Зайда ибн Хариса и еще одного ансара и повелел им остановиться в местности Батн-или-Джадж. Батн-или-Джадж – местность, находящаяся на расстоянии 8 миль от Мекки. И когда Зайнаб придет туда, они должны были сопровождать ее до Медины. И, получив повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они сразу же отправились туда. Это событие произошло спустя месяц после битвы при Бадре. Повествуется, что Абуль-Аас разрешил Хазрат Зайнаб отправиться в Медину, и она начала готовиться к отъезду. Хазрат Зайнаб повествует:
Когда я готовилась к отъезду, ко мне подошла Хинд бин Утба, и она сказала: «О, дочь Мухаммада, я узнала, что ты собираешься уйти к своему отцу». Я ответила ей, что у меня нет такого желания, и на это она сказала: «О, дочь моего дяди, не отвечай так. Если ты нуждаешься в средствах для отъезда к своему отцу, то я предоставлю тебе эти средства. И не проявляй по отношению ко мне стеснения. В сердцах женщин не бывает такой вражды, как в сердцах мужчин». Я думала, что она говорит это с искренностью, но я опасалась ее, поэтому я не сказала ей правду. Ибн Исхак повествует: когда Хазрат Зайнаб подготовилась к своему отъезду, брат Абуль-Ааса, Кинана ибн Раби, предоставил ей верховое животное, и она села в паланкин, а сам Кинан взял свой лук и колчан со стрелами, и они отправились в путь в солнечный день. И когда в Мекке распространились слухи о ее отъезде, некоторые мекканцы отправились на ее поиски, и они настигли их в местности Зитува. Оно находится на расстоянии полумили от священной мечети. Первым из тех, кто подошел к ней, был Хаббар ибн Асвад Фихри, который своим копьем испугал верблюдицу, и из-за этого Хазрат Зайнаб упала и, будучи беременной, потеряла свой плод. После этого брат ее мужа, вставив стрелу в свой лук, натянул тетиву и сказал, что он выстрелит в любого, кто подойдет к ним. Еще в одном повествовании рассказывается, что когда Хаббар ударил верблюдицу копьем, Хазрат Зайнаб упала на камень, в результате чего у нее случился выкидыш. Одним словом, увидев все это, эти люди вернулись. Потом Абу Суфьян и другие вожди курайшитов подошли к Хазрат Зайнаб и брату ее мужа, и, обращаясь к ним, Абу Суфьян сказал: «О, юноша, не стреляй, мы хотим поговорить». И он не стал стрелять, а Абу Суфьян сказал ему: «Ты сделал нехорошее дело, отправившись в путь один с женщиной, в то время как ты знаешь о том, как поступил с нами Мухаммад и какие между нами отношения». Хузур поясняет: то есть этим он хотел сказать, что из-за этого поступка люди могут подумать, что это станет причиной их позора и унижения, свидетельствуя об их слабости и беспомощности. Затем Абу Суфьян сказал: «Клянусь своей жизнью, у нас нет никакой необходимости задерживать ее, у нас нет никакой ненависти и злобы к ней, однако будет лучше, чтобы ты вернул ее обратно. А когда обстановка улучшится и люди успокоятся, ты тайно отвезешь ее к ее отцу». И Кинана так и поступил. По словам Ибн Исхака, Хазрат Зайнаб оставалась в Мекке 2 или 4 дня, но когда слухи о ее отъезде прекратились, брат ее мужа ночью тайно привел Хазрат Зайнаб к Хазрату Зайду и его спутнику и передал ее им. И во тьме ночи они привели Хазрат Зайнаб к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Имам Бейхаки, со слов Хазрат Айши, рассказывая события переселения Хазрат Зайнаб из Мекки в Медину, сообщил: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Зайда ибн Хариса в Мекку, отдав ему свое кольцо и повелев ему привести Хазрат Зайнаб. И он с мудростью посредством одного пастуха передал это кольцо Хазрат Зайнаб. И Хазрат Зайнаб, увидев это кольцо, сразу узнала его и спросила его, кто передал ему его. Он сказал, что ему дал его один человек за пределами Мекки. И Хазрат Зайнаб ночью вышла из Мекки и приехала в Медину, сидя на верблюде за Хазратом Харисом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часто говорил: «Зайнаб является самой лучшей моей дочерью, потому что она подверглась мучениям из-за меня». Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сират Хатама Набиин. Жизнеописание печати пророков», рассказывая о подробностях этого, написал: вместо денежного выкупа святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, поставил Абуль-Аасу условия его освобождения из плена, что когда он вернется в Мекку, он отправит Зайнаб в Медину. Таким образом, верующая душа была освобождена из дома неверия. Спустя некоторое время Абуль-Аас также стал мусульманином и переселился в Медину,
И таким образом муж и жена вновь воссоединились. Что касается переселения Хазрат Зайнаб, то рассказывается, что когда она отправилась из Мекки в Медину, несколько человек из мекканских курайшитов попытались вернуть ее силой. Когда она отказалась, несчастный человек по имени Хаббар бин Асвад зверски напал на нее с копьем. Ее страх и падения, вызванные нападением, привели к выкидышу. Она действительно испытала такой глубокий шок, что впоследствии так и не смогла полностью прийти в себя. В конечном итоге, в этом состоянии слабости и болезни, она безвременно скончалась. Сегодня я остановлюсь на этом. Сейчас я хочу обратить ваше внимание к вознесению мольбы в связи со сложившейся в мире ситуацией. В последние несколько дней между Хамасом и Израилем началась война. В результате женщины, дети и пожилые люди были убиты, и они продолжают лишаться жизни без какой-либо вины. Даже в состоянии войны ислам не допускает убийства женщин, детей, стариков и ни в чем не повинных гражданских лиц. Святой пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, дал строгие наставления не делать этого. В ходе недавней эскалации войны Хамас сделал первый шаг и напал на израильских граждан. Оставив на мгновение в стороне тот факт, что раньше невинные люди были несправедливо убиты израильской армией, мусульмане должны убедиться в том, что они всегда должны придерживаться учения ислама. Там, где израильская армия совершила несправедливости, это является их виной и ответственностью, и есть лучшие и законные способы решения этой проблемы. Если происходит война, разрешенная законом, то она должна быть полностью ограничена только армиями и никогда не должна быть направлена против ни в чем не повинных женщин, детей и невинных людей. В этом отношении действия Хамаса должны быть осуждены, и эти их действия принесли больше вреда, чем пользы. Какую бы несправедливость и жестокость ни совершал Хамас, реакция на это или военные действия должны быть ограничены Хамасом. Однако неизбирательный ответ израильского правительства чрезвычайно опасен, и, похоже, этот конфликт на этом не закончится. На самом деле невозможно даже представить, сколько невинных женщин, детей, стариков и невинных людей погибнет. Израильское правительство заявило, что оно уничтожит Газу, и с этой целью они ведут очень жестокие и интенсивные бомбардировки. Они превратили город в руины. Теперь израильское правительство приказывает около 1 миллиона человек немедленно покинуть северную часть Газы, и многие уже покидают ее. Мы благодарны ООН за то, что она, хотя и с большими колебаниями, по крайней мере, сейчас поднимает слабый голос в ответ на это развитие событий. Они заявили, что это противоречит правам человека и создаст огромные проблемы, и поэтому Израилю следует подумать над своим решением. Вместо того, чтобы открыто заявить, что это недопустимо, и вместо того, чтобы занять более жесткую позицию, он обращается только с просьбами. Одним словом, те, кто не воюет, являются невинными людьми. И если мир считает, что дети, женщины и обычные люди в Израиле являются невинными людьми, то и дети, женщины и обычные люди в Палестине тоже являются невинными людьми. Учение людей Писания учит тому, что убийство невинных людей недопустимо. И там, где Израиль говорит, что Хамас убивает невинных людей, они должны посмотреть на свои собственные действия и судить о них согласно их религиозным учениям.
Одним словом, нам следует обильно возносить мольбы. से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन साथ ही ये सवाल भी उठाया और उनकी ये बात दुरुस्त है कि अगर हकीकी इंसाफ कायम किया जाता तो ये बातें ना होती। Посол Палестины в Великобритании дал интервью на телевидении, по-моему, на BBC, и в ответ на вопрос одного человека он сказал: «Хамас — это группировка боевиков, и правительство Палестины не имеет к нему никакого отношения». И вместе с этим он поднял вопрос, и это правительственный вопрос о том, что если бы была соблюдена истинная справедливость, то такого рода вещей не произошло бы. Если бы великие державы не проявляли двойных стандартов, то такого рода беспорядков и войн в мире не произошло бы. Так что устраните эти двойные стандарты, и войны прекратятся сами по себе. Я уже давно говорю об этом в свете исламского учения. И сидя перед нами, они говорят: да, это правильно, однако они не действуют согласно этому. फलस्तीनियों पर सख्ती के लिए इकट्ठी हो रही हैं और हर तरफ से फौजों की भिजवाने की बातें हो रही हैं। Сейчас все крупные державы объединяются, чтобы ужесточить свои действия в отношении палестинцев, полностью отказываясь от справедливости. И сейчас идут разговоры об отправке войск из всех стран. И показывают фотографии угнетенных людей, чтобы показать, какая проявляется жестокость. Они показывают в СМИ ложные репортажи. В один из дней показали, в каком тяжелом состоянии находятся израильские женщины и дети, а на следующий день выяснилось, что это были не израильские, а палестинские женщины и дети. Однако СМИ не извиняются за это и не произносят ни одного слова сочувствия к ним. Такие люди действуют только согласно правилу «сильный всегда прав». И они подчиняются тем, кто обладает силой и могуществом в мире. Если проанализировать это, то кажется, что крупные державы стремятся разжечь войну, а не погасить ее. После Первой мировой войны великие державы создали Лигу наций, но она не смогла соблюсти требования справедливости и потерпела неудачу из-за того, что державы хотели сохранить свое господство. И в результате этого во Второй мировой войне погибло более 70 миллионов человек. Подобное этому происходит сейчас и с ООН. Она была создана для того, чтобы установить справедливость и помогать притесненным и прилагать усилия для устранения угрозы войны. Однако они даже в малейшей степени не думают об этом, а думают только о своих интересах. Обычный человек даже представить себе не может последствия войны, которая может разгореться сейчас в результате несправедливости. Крупные державы знают, какие последствия она принесет, но они не обращают внимания на установление справедливости и не проявляют заинтересованности в этом. В этих обстоятельствах мусульмане должны, по крайней мере, осознавать свою ответственность, и они должны отбросить свои разногласия и установить свое единство, чтобы улучшить их отношения с людьми Писания. Если Всевышний Аллах дал мусульманам наставление, призвать их следующими словами: «Придите к слову, равнозначному для нас и для вас», то есть ко Всевышнему Богу, то почему мусульмане, исповедующие одну веру, не могут объединиться между собой еще больше, объединившись вокруг единства Бога,
оставляя в стороне свои разногласия. बस सोचें और अपनी इबादत को कायम Они должны поразмышлять над этим и установить свое единство. दुनिया से फसाद दूर करने का Это единственный способ устранить смуты и несправедливость в мире, выполнить обязательства по обеспечению справедливости и установлению прав угнетенных. कायम करने के लिए भरपूर आवाज उठाएं फिर Если мусульмане объединятся, то их голос станет сильным, и люди обратят на него внимание. तो आवाज में ताकत होगी В ином случае они и их правительство станут ответственными за гибель невинных мусульман. ये लोग जिम्मेदार होंगे वो मुसलमान हुकूमतें जिम्मेदार होंगी Навсегда запомните наставление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И также это должны запомнить крупные державы о том, что мы должны помогать и угнетенному, и угнетателю. Мы все должны осознать важность этого наставления. अल्लाह ताला मुसलमान Пусть Всевышний Аллах дарует разум и понимание исламским правительствам, и пусть они, объединившись, прилагают усилия для установления справедливости. कि दुनिया को तबाही में डालने के बजाय И пусть Всевышний Аллах наделит разумом и пониманием державы мира, чтобы вместо того, чтобы ввергнуть мир в погибель, они приложили усилия для спасения мира от гибели, и чтобы они не делали своей целью лишь удовлетворение своего эго. बहरहाल हमारे पास तो Они должны запомнить, что если мир погибнет, то погибнут и они. इसे हर अहमदी को Нашим единственным оружием являются лишь мольбы, и каждый мусульманин Ахмади должен пользоваться им. घिरे हुए हैं अल्लाह ताला Некоторые мусульмане Ахмади также окружены в своих домах в Газе. Да защитит их всех Всевышний Аллах и всех невинных и угнетенных. ताला हमास को भी अकल दे और खुद И пусть Всевышний Аллах наделит разумом лидеров Хамаса, чтобы они не стали ответственными за угнетение своих людей и чтобы они не угнетали других. इस्लामी तालीम के मुताबिक Если они вынуждены воевать, то они должны это делать согласно учениям ислама. Вражда какого бы то ни было народа не должна заставить нас проявлять несправедливость. И в этом и заключается повеление Аллаха. अल्लाह ताला बड़ी ताकतों को भी И пусть Всевышний Аллах одарит великие державы возможностью стать миротворцами, выполняя требования справедливости в отношении обеих сторон, не склоняясь к одной из сторон и не нарушая права других, чтобы они не проявляли жестокости и несправедливости. Да дарует нам Всевышний Аллах возможность увидеть мир и безопасность во всем мире. После пятничной молитвы я совершу заупокойную молитву за двух умерших. Одна из них будет совершена в присутствии покойного. Это покойный доктор Башир Ахмад Хан Сахиб из Великобритании, из общины мечети Батуль-Фазл. Он скончался в возрасте 92 года. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. По материнской линии он был внуком сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Хазрата Мира Ахмада Сахиба. И он был зятем бывшего амира общины провинции Сархат в Пакистане, Хазрата Кази Мухаммада Юсуфа Сахиба, и сыном Махмуда Хаас Хан Сахиба из Пешавара. Покойный регулярно соблюдал посты, совершал намаз и был преданным институту Ахмадийского халифата. Он заботился о бедных и был искренним мусульманином Ахмади. Он посвятил свою жизнь служению религии, служа в фонде Нусрат Джихан, и некоторое время он работал в Ахмадийском госпитале в городе Тичиман, Гана. Вернувшись из Ганы вместе с ахмадийскими докторами, он организовал бесплатные медицинские лагеря в селах в окрестностях Исламабада. Когда он приехал в Великобританию, в период 4-го халифа Обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, он получил возможность переводить его хутбы, проповеди и готовить их краткое содержание. Покойный любил священный Куран, и он регулярно читал священный Куран и учил своих детей переводу священного Курана. В детстве он имел возможность долго жить в Кадьяне и много времени находиться в обществе второго халифа Обетованного Мессии. Он знал наизусть многие выступления Хазрата Обетованного Реформатора. И он знал наизусть многие поэмы Обетованного Мессии мир ему,
и знал источники книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он был муси, он оставил супругу, одного сына и 6 дочерей. Его зять, доктор Муслим Мад Руби Сахиб, пишет: «Покойный регулярно совершал тахаджуд. Он был безгрешным и глубоко верующим и мужественным человеком. Он обладал необычайной любовью к Ахмадийскому халифату и общине. И я научился у него такой драгоценной вещи, как любовь к Ахмадийскому халифату. Покойный очень любил проповедовать, и он не упускал ни одной возможности проповедовать. Когда я работал в Сирии и Иордании, каждый раз, когда он приезжал к нам, я замечал, что он очень быстро создавал дружеские отношения с соседями. И также он создавал хорошие отношения с моими телохранителями и работниками и всегда проповедовал им и призывал их к Ахмадияту. Супруга покойного Зубайда Сахиба пишет: во время 3-го халифа Обетованного Мессии он получил его повеление отправиться в Южную Африку, и, проявляя полное повиновение, он стал готовиться к отъезду. Он так быстро собрался, что я была удивлена. В то время нашей дочери было 2 месяца. Но он говорил, что ему повелел имам времени, и поэтому он должен отправиться немедленно. И таким образом мы с 4 детьми приехали в Рабву, чтобы встретиться с Хузуром и получить его наставления. И затем мы вернулись в город Бану для того, чтобы получить отпуск на работе и уехать в Южную Африку. И мы стали молиться, поскольку в то время докторам было запрещено выезжать за рубеж. Это был период Зульфикара Бхутта, и он получил это разрешение и уехал. Каких бы препятствий для совершения коллективных молитв у него не было, он молился, и они были устранены Всевышним Аллахом, и он совершал коллективные молитвы. А когда Всевышний Аллах дал нам возможность приобрести машину, он всегда подвозил в мечеть других мусульман Ахмади, и он выражал в связи с этим свое довольство. И когда мы приобрели дом рядом с мечетью Фазл, он был очень рад, что получил возможность 5 раз в день посещать мечеть и совершать в ней коллективную молитву. И он служил религии разными способами и не упускал ни одной возможности для проповедования. Он регулярно и вовремя платил все свои взносы и призывал к этому и нас. Пусть Всевышний Аллах простит его, смилуется над ним и даст возможность его детям продолжать его благие дела. Вторая заупокойная молитва будет совершена по покойной Васиме Бегам Сахибе, супруге доктора Шафика Сихгаль Сахиба, бывшего амира общины округа Мултан. Он также имел возможность служить на должности наиб вакилюль тасниф. Покойная скончалась на 89-м году своей жизни. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Покойная была мусия. Она оставила мужа и 3 сыновей. Ее муж, доктор Шафика Сихгаль Сахиб, написал: «Моя жена была внучкой сподвижника Обетованного Мессии мир ему Хазрата шейха Муштака Ахмада и дочерью судьи Лахора, шейха Башира Ахмада и племянницей Саиды Уми Васим Сахибы. Она всегда поддерживала глубокую и прочную связь с Ахмадийским халифатом и была всегда предана ему». Ее внук Мухиюддин пишет: «Моя бабушка обладала особым качеством совершения пожертвований. Она постоянно читала Рухани Хазаин, собрание Писания Обетованного Мессии мир ему. Мой дед является вакфи зиндаги, посвятившим свою жизнь служению религии. Однажды я спросил ее, является ли она тоже вакфи зиндаги. Она ответила: наши халифы говорят, что супруги, посвятивших свою жизнь служению религии, тоже являются посвятившими свою жизнь служению религии». Ее сноха и племянница Айша пишет: «Моя тетя была человеком, которого все любили. Она была практическим примером завета Лачны, женской организации общины, что они будут всегда готовы жертвовать своим имуществом, временем и даже своей жизнью и детьми. После моей свадьбы она дала мне много наставлений.
Она научила меня переводу священного Корана. Затем ее вторая сноха и племянница Закия пишет: «Моя тетя всегда заботилась о бедных и была женщиной, которая была примером для других, и она всех любила и никогда ни в чем не отказывала своему мужу. Она была человеком, полезным для людей, и была всегда готова помогать другим». Ее сестра Наима Джамиль пишет: «Она была добра ко мне, как мать. Когда я стала вдовой в возрасте 50 лет, Всевышний Аллах сделал ее для меня ангелом, и она всегда помогала мне и наставляла меня. Она не только регулярно совершала богослужения, но и соблюдала права всех людей и брала на себя ответственность за замужество многих девушек, и ни одного простого сельского жителя она не считала ниже себя». Она прилагала большие усилия в оказании финансовой помощи своим нуждающимся работникам. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее, и пусть ее дети продолжат ее благие дела. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.